Усі ми рано чи пізно обираємо собі професію. Вищі навчальні заклади готують з нас журналістів, менеджерів, економістів, юристів. Перспективність та надійність головні критерії при виборі саме таких спеціальностей. Та насправді велика частина людей просто наслідує приклад своїх друзів чи знайомих, дослухається паради батьків. Це зрозуміло, адже мало хто хоче ризикувати своїм майбутнім. Проте не всі обирають давно проторені дороги. Привітки! мене звати Таня, і я працюю в цирку. говорят цирк я не выбирала как такового изначально у, ну, учась в школе я пыталась заниматься чем угодно только не цирком а потом папа уже немного даже заставил когда мне было лет 18 сказал давай так ты попробуешь поработаешь если нет так нет Но месяц прошел, и я настолько сильно в это влюбилась, что я себе сейчас даже не представляю, чтобы я была где-нибудь в другом месте. Такое ощущение, как будто я всю жизнь буду вот так колесить по странам, по Украине, по всему миру и работать. Першим жанром, який спробувала Таня на церковном манеже, был «Quick Change». Це коли за декілька секунд артист змінює вбрання. И так декілька раз за увесь номер. З часом зіркові гени зробили свою справу. За якихось три роки Таня вже була здатна підкорювати тигрів. Для артистів цирк це не просто місце роботи, а й справжній дім зі своїми правилами та традиціями. І кожен його мешканець є частиною великої циркової сім'ї. Джомка Лван, це Майя. Это Джордж. Он у нас зараз гуляє. Вот так от. Это мое самое нежное существо вообще на вселенной. Он такой пушистик, да. Любимый. Он такие зубки, такие, такая бородка, такой пушистик. И котеночек. Эй! Привет всем! Приветики! Да! да. Можно мы кухню покажем? Тетя Оля, королева кухни. Это мое рабочее место. Ну, несколько тысяч костюмов, очень много косметики, которая не нужна, но все же она есть. На всякий случай, вдруг через 20 лет пригодятся тот таблет. Пробуйте, пробуйте разные вещи, но самое главное, окружайте себя людьми, которые тоже болеют за идею, а не за деньги. Потому что деньги, они приходят потом. А вот идея, вот это самое важное. Как только появляется идея, ты начинаешь болеть этой идеей. Как только с тобой есть люди, которые болеют этой идеей, ты придешь к этому намного проще, к этой идее. Поэтому пробуйте, окружайте себя правильными людьми, потому что мы все-таки люди и мы стадо. Мы работаем вот именно коллективом. Коллектив — это очень важно, друзья — это очень важно. Но главное, чтобы это были правильные люди, чтобы они тебя поддерживали, твою идею, а ты их идею. Вот, поэтому Das ist da. da.